91 Псалом, я читаю 13 стиха по 16. 13 стиха по 16. Я проповедую сегодня, и я буду продолжать эту проповедь в воскресенье. Я проповедую на теме «Не завидуй злодею», или как можно сказать. Не завидуй злодею. Правильно? Не завидуй злодею. Хороший урок. 91 Псалом. Вы знаете, я вчера был в Харьковской церкви. Там чудесная церковь. Если вы живете на Харьковском массиве, вы не ходите туда, и много чего теряете. И вчера мне говорил, Бог мне говорит, что кто-то, у кого-то есть рана какая-то впереди ноги, вот что-то подобное. И опять здесь что-то подобное Бог опять показывает. Если это у вас рана в ногах, пожалуйста, положите руку на него и говорите: Господь, исцели меня. Просто возьмите ваше исцеление во имя Иисуса Христа. А также другой человек, у кого тоже либо повреждение, или удар, или что-то такое у вас в правой руке. Вот это указательный палец со стороны указательного пальца. Либо вы поломали, либо вы повреждение получили какое-то. Положите, пожалуйста, руку там и попросите: Господь, исцели меня. И я молю, чтобы сила помазания его зайдет на вас и исцелила вас прямо там же во имя Иисуса Христа. И, конечно, все наши женщины, у кого какие-то проблемы, просто возьмите ваше исцеление верой во имя Иисуса. Я считаю сегодня 13 стиха по 16 стихи. Аллилуйя. 13 стиха. Праведник цветет, да? Праведник цветет, как пальма. Вы, к сожалению, не знаете, что такое пальма, но я знаю, что такое пальма. Пальма — единственное дерево, или как дерево, которое процветает независимо от природы, от погоды. Засуха или изобилие дождей. Засуха процветает. Пальма процветает. Его листы, вы знаете, что листы другие деревья, они вянут во время разных, но в зависимости от сезона или от природы, от времени года, но пальма не вянет никогда. Вы представляете себе? Это интересно, правда? Библия говорит, что праведник. Давайте посмотрим еще раз. Праведник цветет, как пальма. Возвещается, подобно кедру на Ливане. Насажденный в доме Господнем. Насажденный в доме Господнем — это значит праведники. Потому что если ты праведник, ты не можешь быть праведником, если ты ходишь в церковь только раз в году или раз в месяц. Ты никакой не праведник, ты настоящий грешник. Понимаешь? Если ты ходишь в церковь только раз в месяц, ты не праведник. Праведник насажден в доме Господнем. Он насажден там. Когда он пропускает даже одно служение, ему больно так, он не хочет. Ему так ужасно, жутко плохо. Потому что он праведник, он уже с Богом бит, знаете. Он уже просто, он ищет правду. Вот что. Поэтому и говорит здесь, праведник, насажденные в доме Господнем, они цветут во дворах Бога нашего. Видите, они, слушайте, они цветут где? Интересно, что они могут цветить только в доме, в дворах Бога нашего. Только пока они в этом дворе. Пока они не выходят из двора. Если они выйдут оттуда, и начнут жить за забором, как Лот. Пока Лот находился возле Авраама, он процветал. Но как только что он отделился и начал жить за забором, он перестал цвететь. Поэтому написано, что, как там написано, насажденные в доме Господнем, они цветут во дворах Бога нашего. Они и в старости, и даже в старости, плодовитые. Вау. Кто у нас здесь старый?
Я еще чтобы вы отняли тот крест, который вы положили на себя. Вы поняли? Не спешите поставить на себе крест. Если вы старый, Библия говорит, если старый праведник, если он праведник, даже в старости, он будет плодовитый. Так что лучше быть с Богом, чем без Него. Лучше быть с Ним, и тогда у тебя надежда и гарантия на то, что ты можешь продолжать светить и процветать. И принести плода до конца твоей жизни. Ты можешь не выйти на пенсию с Богом. Ты можешь просто работать для Господа, служить Ему всю жизнь. И в старости плодовитый, сочнее и свежий. Вау. Чтобы возвещать, что праведный Господь, твердыня моя, и нет неправды в нем. Праведный Господь, твердыня моя. А он, твердыня твоя? Да, легко сказать, аминь хором. Ты посмотри свою жизнь, исследуй твое сердце. На самом деле ли он твои твердыня? Ходишь ли ты с ним? Разговариваешь ли ты с ним? Живешь ли ты с ним? Двигаешь ли ты им? Апостолы говорили, что им мы живем, им мы двигаемся, и им мы существуем. Вот только тогда, только такие есть праведники. Написано, они будут в старости плодовиты, сочны и свежие, чтобы возвещать, что праведный Господь, потому что праведник всегда возвещает о Боге. Чтобы возвещать. Вот почему Бог его охраняет. Вот почему Господь наблюдает за ним. Вот почему Господь не дает ему стареть. Потому что, он возвещает о Боге постоянно. Он говорит, он свидетельствует, короче. Он несет слово о Господе. Потому что на самом деле, если Бог изменит твою жизнь, и Бог действительно реально в твоей жизни, то обязательно ты кому-то скажешь об этом. Если Бог тебя исцелил, допустим, освободил, или что-то ценное сделал для тебя, ты будешь говорить об этом. Вот праведники все говорят о чудесных делах Божьих. Все праведники возвещают, чтобы возвещать, что праведный Господь. Твердыня моя, и нет неправды в нем. Конечно, вы знаете, что наше время уже пришло к концу. Как хотелось проповедовать сегодня. Вы знаете. Но я проповедую сегодня о другой теме. Вы знаете, о каком? Как я сказал, не завидуй злодеям. Почему я начал с праведника? Потому что это большая привилегия быть праведником во Христе Иисусе. Но для Бога, я вам скажу, для Бога есть только две категории людей в этом мире. Только два человека живут в этом мире для Бога. Знаете, какие они? Нечестивый и праведник. Грешник и святой. Ты подумай, какой ты из них? Ты говоришь, хотя я уже спасен, я принял Иисуса Христа, я говорю на иных языках, но я, конечно, не могу себя назвать святым или праведником. Конечно, это если ты себя называешь. Но Бог-то называет нас так. С кем ты согласишься? С Богом или с своим разумом? Или своим чувством? Так что для Бога есть только две категории людей. Все люди, которые омыты кровью Иисуса, все люди, которые однажды пришли к Иисусу и отдали свою жизнь, признали себя грешником, смирились под крепкую руку Божью, покаялись, раскаялись во всех своих грехах и действительно приняли Иисуса в свое сердце, своим Господом и Спасителем, и живут по настоящее время с Ним. Живут с Ним. Не жили с Ним. А те, которые живут по-прежнему с Ним. Дал он власть быть чадами Божьими. И таких он называет праведниками. Он говорит, что они оправдание их от меня, говорит Господь. Оправдание их от Бога. Поэтому они праведные. Кровь Иисуса омыл таких людей от всех своих грехов, вот почему они праведные. Потому что никакой человек, если он не
прощен Иисусом, если он не имеет крови Иисуса, если он не принял Иисуса в своем сердце, то он не может быть праведником. Вы знаете почему? Потому что сам человек, какой бы он ни был хороший, и перед Богом он все еще грязный и вообще очень грязный и грешный. Поэтому для того, чтобы человек был праведником, чтобы человек стал праведником, необходимо, чтобы кровь, праведная кровь, чистая кровь, непорочная кровь кого-то, Иисуса, чтобы она омела этого человека. Вот. Только тех, которые это непорочная кровь омела, только их мы называем праведниками. А все остальные, какие бы они ни были, пускай он будет буддистом, пускай он будет Кришна, Ита, или кем еще они становятся там, мусульманином, кем угодно, пускай назовет себя. Он может молиться целые сутки вообще, не то, что 5 раз в день, но сутки, 8-24 часа молиться, без перерыва, все равно ты не праведник. Спроси у любого мусульманина, ты скажи ему, ты праведник? Он скажет, ты что, ты богохульствуешь, как это я праведник? Это никто не может быть праведник. Спроси у любого мусульманина. Даже у самого айатолла, который там, самый большой в Иране, спроси у него. Что ты праведник? Он скажет тебе, что никто не может быть праведник, что мы все грешники. Так оно и есть. Потому что если человек не принял Иисуса и не освящен кровью Иисуса, какой бы он ни был религиозным, он все равно не праведник. Он все равно такой же грешный. Он даже спроси у этих имамов и этих мусульманов или этих буддистов, как это у них буддисты, которые медитацию большие делают, как гуру. Спроси у этих гуру, что ты праведник, они скажут тебе, ты что? Я поэтому делаю медитацию каждый день, чтобы от тебя милость какую-то заслужить. Ты спроси у любого мусульманина, ты праведник, он говорит, ты что? Поэтому я молюсь каждый день, может быть, Бог презрит на меня и сочтет меня достойным этим спасением. То есть они даже еще не уверены о спасении до сегодняшнего дня. Зачем тогда мучить себя? Если ты не уверен, что ты даже в конце концов спасешься, зачем тогда с голову и ломать на пол и тому подобное? И медитацию уйти от мира. Зачем тогда мучить себя-то? Но у нас же чуть-чуть это хватит больше, чем того. Лучше я буду гулять, чем я буду мучиться, не зная, что я буду спасен. Тогда зачем вообще тратить энергию? Аминь. Но мы с вами, Библия говорит, если ты даже хоть раз покаялся во всех своих грехах и держался с Богом, и что Бог уже не смотрит на твою праведность. Бог начинает теперь смотреть на праведность того человека, именем которым ты пришел к Нему. Именем Иисуса. То есть кровью, которая очистила и тебя, омела тебя. Поэтому быть религиозным, это не то же самое, что быть спасенным. Вы слышите? Быть религиозным отличается от быть спасенным. Слишком много религиозных людей в этом мире, даже христиане. Я сам 19 лет я ходил в церковь каждое воскресенье. Я пел в церковной хоре. Я был очень религиозным. Я ставил свечки, сколько угодно. Родители всегда давали деньги. На свечки, на еде нету, но на свечки найдется. Религиозный. Но никто из нас не был спасен. Откуда я знаю? Потому что мы жили, как и другие, которые никогда не ходили в церковь. Не было разницы. Мы гуляли, как и все. Мы грешили, как и все. Но когда я познакомился с Богом, я пришел в такую живую Богу, я вообще думал, что я в другую планету какую-то попал. Оказывается, что можно здесь жить с Богом на земле. Оказывается, что можно быть праведником. Мечта сбылась. Поэтому выбери, не быть религиозником. Это никому не дает ничего. Ты только мучи себе. Почему мир не приходит к Богу? Почему много больше неверующих, чем верующих? Потому что неверующий мир, они больше в основном знакомы не с Иисусом. Они не знакомы с Богом, они знакомы с христианской религией. Они не знакомы с Христом, они только знакомы с религией.
Ani just não estou religia, ni kushimu, estou religia nesse passagem. Vou para chamar ni pliut na cerca, na cristiana. Потому что они отождествуют христианство с религией. О, ты должен быть какой-то бедный, но смиренный, темный. И какой-то черным палатком или как-то, платком. То ты должен быть какой-то вообще трагический по жизни. Ты должен быть, ну, такой, извините. Чтобы быть христианином, религия говорит, что ты вычеркиваешь свою жизнь. Это неправда. Иисус пришел, чтобы тебе дать жизнь. Поэтому быть религиозным, это не значит быть пассионным. Есть разница. А исполнять какие-то религиозные обряды, это еще не значит быть пассионным. Поэтому для Бога существует только две категории людей. Какое? Нечестивые и праведники. Мы с вами, если вы, может быть, вы здесь первый раз, вы можете так просто стать праведником, так просто принять Иисуса, так просто быть очищенным, так просто быть омытым своей кровью Иисуса, так просто стать праведником. Для этого нужно просто делать шаг в своем сердце, принять решение, перешагнуть из царства тьмы в царство света. Просто принять сначала решение, что Господь, я хочу Тебя познать. Иисус, я хочу Тебе служить. И когда вы принимаете это решение, просто каким образом, что нужно делать? Просто покаяться в своих грехах, раскаяться во всех своих грехах и дать Ему честное слово, что Иисус, войди в мое сердце, и я Тебя буду служить. Тут же, если Он видит, потому что Он не смотрит на уста или на слова, которые ты говоришь, Он смотрит на твое сердце, насколько ты искренний, когда ты это говоришь. Если Он видит, что ты искренний, Он входит. Он ощущает тебя в духовном мире. И сразу ты почувствуешь это. Ты будешь знать, что что-то произошло. Не обязательно ты почувствуешь, но внутри ты знаешь, что что-то произошло. Ну, я прощен, ну, я очищен. Ты становишься ликующим верующим, таким, радостным таким христианином. Это называется радость спасения. Приходит в твое сердце. А потом, конечно, пойдет такая масса, такая длительный период пустыни. Когда дьявол будет по-всячески бить тебе, чтобы как-то тебя отнять. Он же понимает, что он теряет тебя. Он же понимает, что если ты удержишься с Богом, он больше никакой контроль не будет иметь над тобой. Поэтому он начнет тебя бить по-всякому. Он начнет, и даже и друзей начнет направлять против тебя. Чтобы тебя отнять обратно, чтобы из праведника свалить тебя на пол, чтобы опять стать грешником и беззаконником. Это называется пустыня. Это норма такая. Потому что бывает, это нормально, потому что ты все равно, если ты видишь, если ты будешь держаться за Иисусом, Он выведет тебя из пустыни, а Он приведет тебя в обетованную землю. Где ты будешь жить, просто жить побеждая. Все разные врагов будут выходить на тебя, но ты будешь просто словом уст твоих просто не сложить их. Будешь просто одержать одну победу за другую. Интересная жизнь. Будут вызовы, но ты будешь знать, что все равно всегда мы побеждаем в нем. Аминь. Вот. Поэтому перед Богом есть только две категории людей. Это праведники и нечестивые. Now, я говорю о вам. Аминь. Я говорю, что мы проповедуем сегодня на теме не завидуй злодею. Не завидуй. Не стоит. Я вам докажу. Не стоит, абсолютно не стоит. Трата времени. Почему я говорю об этом? Потому что часто можно было посмотреть на мир вне церкви и видеть очень много людей, которые у них все получается. Может быть, они грабят, может быть, они убивают, может быть, они обманывают. Но не важно, как они получают свои ресурсы или свои имущества или деньги. Но очень часто мы не смотрим на то, как они получают. Мы только смотрим на то, что у них есть. И плоть, мир, дьявол начинает тебе говорить, посмотри, ты такой тупой, ты ходишь в эту церковь, тебе говорят, зачем тебе, ты тоже иди. Завидуй. Но не стоит. Я открою только одно место Писания сегодня. Потому что у меня нет времени. Вы знаете, проповедь моя должна была закончить, когда прославление закончилось. Но я открою еще одно место Писания. Мы посмотрим с вами, и я закончу. И я продолжу воскресенье.
Откройте тоже Псалом 36. 36 Псалом. 7 стиха по 19. 36 Псалом, 7 стиха. 36 Псалом, 7 стиха. И ниже. Вы нашли? Написано: покорись Господу и надейся на Него. Кому говорится? Праведнику. Вы знаете, только праведнику возможно покориться Господу. Вы не понимаете, что такое покориться Господу. Если вы понимаете, вы знаете, что только праведник может такое делать. Допустим, Господь говорит, Господь Иисус говорит: если кто тебя ударит по одной щеку, поверни и дай ему вторую. Ты думаешь, что кто-нибудь в миру с нормальным таким головой сможет такое делать никогда? Конечно, нет. Вот, эта инструкция, допустим, обращена к человеку возрожденному, который знает своего Бога. Потому что, чтобы тебя ударили по одной щеку и дать другую, тебе надо быть сверхъестественным человеком, сверхнорма, сверхчеловечен. Именно это есть ту природу, которую Бог вложил в нас, когда мы приняли Иисуса. И с одной стороны, мы тоже понимаем, что если меня ударят, так, и я вот делаю так, чтобы поставить другую щеку, не приходится отступить назад и дать ему. В то время, пока я отступаю назад, это значит, я даю Богу время и возможность. Я ухожу с пути, чтобы Бог ему дал за меня. Не поняли? Допустим, ты стоишь, он дает тебе бас, ты говоришь: хорошо, Бог, ступишь. Потому что я знаю, что он же со мной все время. Но если я сам буду, ты говоришь: нет, я же мешаю ему мешаться. Мудрость Божья. Аминь. Короче, только праведник может покориться Господу. Покорись Господу и надейся на Него. Убили тебя, ограбили тебя, давайте будем повиноваться Ему. И надейся, что Он может помочь мне. Он может избавить меня. Вместо чтобы идти побежать к дьяволу за помощь, Бог может мне помочь. Надейся на Него, не ревнуй, слушайте, не ревнуй успевающему в пути своем, человеку лукавствующему. Не ревнуй человеку лукавствующему, хотя и просветает в пути своем. Хотя и просветает. Но если он лукавый человек, не ревнуй его. Но покорись Господу. Дальше. 8 стих. Перестань гневаться и оставь ярость. Не ревнуй до того, чтобы делать зло. Не ревнуй вообще, тем более до того, чтобы делать зло. Ибо делающий зло истребятся. Видите, почему вам нельзя ревновать человеку, который просветает, делая зло? Потому что конце концов, слушайте меня, да? Конце концов, рано или поздно написано. Посмотри. Ибо делающий зло истребятся. Сколько бы денег не имели, сколько бы успехов не имели, не важно. Написано уже, что истребятся. Что значит истребятся? Если дьявол их не истребит, Бог их истребит. Написано, потому что ни одно йота из написанного слова не уйдет или пройдет без неисполненной. Если они, даже если они, как бы они не успевали без Бога, пренебрегая Бога или делая зло, о Гад, не стоит ревновать таким людям, потому что когда суд Божий зайдет на них, тебе жалко будет за них. Ты будешь сожалеть их. Тебе жалко станет за них. Поэтому не ревнуй делающему зло. Не ревнуй абсолютно, вообще. Просто закрой твои глаза и иди твоим путем. Ибо делающий зло истребятся. Уповающий же на Господа, хотя он может быть ничего не имеет,
No jest no upowaj na Gospoda. Upował się na Gospoda, naśledując zemlę. Ja znam mnoga ludzi, którzy upowali na Gospoda, no ani umerli, no niszczyte. Po pierwsze, dwie przyczyny może być. Po pierwsze, może потому что они не знали слова Божие, и они не стояли на слова. Не требовали это для себя. Во-вторых, это может быть потому что ты не знаешь концовку их истории. Что я имею в виду? Человек может служить Господу и умереть в тюрьме, или в гонимый, или умереть, бедным, но посмотри, что будет с его внуками. Бог в обиду никого не оставит никогда. Бог оправдывает себя. Посмотри, след его поколения, даже после того, как он уже умер, Бог поднимет и оправдает его поколение, его потомство. Его праведность. Бог есть Бог, воздающий от поколения к поколению, до 10 поколений. Бог воздаст все равно за праведность этого. Может быть, даже они не будут верующие. Может быть, они даже не верующие. Но за то, что их предка или кто-то служил Богу, даже не будучи не верующими, Бог все равно будет благословлять. Потому что со стороны Бога он обязан быть верным. У него нет выбора, чем быть верным. Он должен быть верным. Потому что он сказал, он исполняет. Поэтому вы видите очень многие семьи, такие известные семьи в России, здесь, которые даже они не грабят, не делают зло. Здесь сейчас, даже многие люди, которые процветают. Допустим, евреи. Евреи неверующие люди. Большинство своем, массом своем, Бог благословляет их. Они не просят на улице ничего. Они не становятся попрошайками. Никогда. Это, например, не только евреи. Допустим, посмотрите, ключевые, хорошие, благородные семьи сейчас, которые сейчас имеют бизнес или имеют прорыв в бизнесе в каком-то сейчас, да? А те они верующие, а те, может быть, они, что-то делают. Посмотрите через их предки. Посмотрите, вы увидите, что где-то, когда-то, кто-то из его предков, даже они не знают об этом. Мы через 10 поколений, 5 поколений, 6 поколений, 4 поколения назад служили Богу. Посмотрите, если мы возьмем книги сейчас, людей, которые в Царской Руси построили эти храмы. Вы знаете, были тогда люди благородные, которые строили храм для Бога, да? Строили храм, поклонились Богу, давали деньги, жертвовали деньги, да? Если посмотреть их имена и предков сейчас, вы обязательно найдете, что их детей либо где-то на Западе процветают, либо здесь поднялись. В основном в их массе Бог вывел их во время революции и спас их от этого атеистического прошлого. Или даже если они были здесь, они были под защитой, невидимой защитой Божьей. Бог всегда праведен. Поэтому то, что написано здесь, что праведнику, что наследию землю, это абсолютно верно. Абсолютно верно. Бог знает, как это делать. Может быть, мы не знаем, но Он знает, как это делать. Так, читайте дальше. 10 стих. Еще немного, и не станет нечестивого. Это повторяет то, что мы говорили. Еще немного, и не станет нечестивого. Посмотришь на его место, и нечего. Посмотришь на его место, и нечего. Now, братья и сестры, посмотрите со мной на свою историю, за свою жизнь. Вы, за этот период, когда вы живете, посмотрите сзади, назад. Видели ли какие-то великих людей, нечестивые, которые имели все? Посмотрите на их место сейчас. Я помню, когда я приехал в Киев, тогда все говорили об одной компании, которая называется Меркурий, или Меркурий, или как. Меркурий. Все давали какие-то там чеки, или вложили деньги туда и туда. И я слышал, это фау, или фу, или как его. Юфа. А потом однажды я смотрю по телевизору, его интервью берут у него. Он тоже еврей, но он нечестивый.
Посмотри на их место сейчас, ты не найдешь его там. Где он сейчас? Нету его. Посмотри назад, Сталин. Посмотри на его место сейчас, ты его найдешь? Нет. Посмотри на Ленина. Даже предков нет. Бог не позволил нечестивому даже иметь предков. Потомков нет. У Сталина есть потомки. Они все алкоголики. Это женщина, которая 10 мужей у нее живет. И она пьет. Когда я видел документальный фильм, я плакал. Что как люди могут опуститься до такого. На квартире она показывала ее на квартире дочери Брежнева тоже. Показывала по телевизору. Пьяная. Она просто не выходит из комнаты. Посмотришь. Скоро нечестивого не будет. Посмотришь на его место, его уже нет. Как я сказал, не завидуй злодею. Не завидуй злодею. Будь доволен, что ты праведный. Будь доволен, что ты есть праведный. Будь доволен и славь Господа, что ты служишь и Ему, и что ты живешь по слову. Это великое достояние, я тебе скажу. Это великое достояние. Просто быть довольным. Это написано где-то там, 1 послание Тимофею 6 глава, что это великое приобретение. Быть довольным и как там? Араш, давайте откроем. Да, это великое приобретение быть благочестивым и довольным. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. На 1 Тимофею 6 глава. Это великое богатство быть праведником. И довольным, и быть благочестивым. Это подарок от Бога. И не завидуй, пожалуйста, злодеям. Какому бы он ни был. Нравственный злодей, моральный злодей, не завидуй его. Религиозному злодею, не завидуй его. Так, мы считаем дальше. 11 стих. А кроткие наследуют землю и насладятся множеством мира. Видите? Мира, покой. Знаете, многие из вас, вы думаете, у меня чего-то не хватает, квартиры нет, но машины нет, но работы нет. Но ты спишь ночью спокойно. Посмотри на массу людей, у кого квартира и машины, которые вообще ночью не могут даже с таблетками, даже без таблетками все равно не могут спать ночью. Не играет роль, с таблетками, без таблетки, не могут спать. Нет у них мира. Слышишь? Нет мира у нечестивого. Ты можешь быть у себя, ты можешь ходить нормально, войти в автобус и нормально жить. И нормально просто ничего не волнует, ты не переживай, ты не пытаешься закончить. А есть миллионеры, которые не могут, не то что закрыть глаза, не могут иметь спокойные ни день, ни ночью. Дорогой мой, большое приобретение быть благочестивым. Большое счастье, большое благословение. Не ревнуй, злодей. Не ревнуй. Твои подруг и друзей, которые процветают вроде бы в миру, не ревнуй их, не стоит. Не стоит. Не ревнуй. А кроткие наследуют землю и насладятся множеством мира. Благодари Бога за тот мир, который у тебя есть. Иногда мы с вами не обращаем на эти вещи внимания. Мы не обращаем внимания на то, что мы спим, но мы не обращаемся на то, что мы не переживаем каждый день. Мы не обращаем внимания на то, что у нас есть мир и покой. Обрати на это внимание, начни благодарить Господа за это. Аминь. Это еще лучше, когда Бог дает праведнику богатство, и у него еще есть плюс богатства и мир, и покой. О, как это чудесно, правда? 12 стих. Нечестивый злоумышляет против праведника и скрежещет на него зубами своими. Господь же посмеивается над ними. Господь же посмеивается. Оказывается, что Бог смеется над ними, ибо видят, что приходит
день его. Я считал, когда я был в университете, я забыл, как его фамилия. Я же не забывал эти фамилии, я забыл, как его звали. Это художник, очень большой художник, русский художник, советский художник. И говорит, я читал Библию, я читал Евангелие, и единственное, то, что я там не видел улыбки у Бога. Он не хорошо смотрел. Он плохо читал. Он не видел смех у Бога, что улыбку у Бога, что Бог не радуется. Я говорю, что это поэтому ты коммунист. Нужно читать хорошо. Здесь написано, что Бог посмеется, а ты говоришь, что нету. Как и нет на нету? Считай. Бог еще как он радуется, как и смеется. Особенно он радуется, когда нечестивый скрежет зубом на праведников. И он говорит, я тебе сейчас делай, что хочешь, хорошо? Потом посмотрим, кто смеется последний. А тот, кто смеется последний, всегда, конечно, лучше смеется. Так что срежи зубом, хорошо? Пока все не видят еще туда. Потом еще тебя направят в ад. Спокойно. Братья и сестры, если кто-то из нечестивых на вас, шумят и так далее, возьми это слово и говорит, Господь, я смеюсь над этим человеком, я смеюсь над их угрозой, я смеюсь над их, это самое, во имя Иисуса Христа, потому что ты смеешься, и ты посрамишь их, и их не будет, я посмотрю, и их не будет на их месте. Возьми слово Божие, и возьми это как на вооружение. Ты слышишь? Возьми это на вооружение и говорит, Господь, ты сказал, что праведник наследует землю. Господь, почему у меня ничего нет? Ты сказал, праведник наследует землю. Я у тебя праведник. Ты омыл меня кровью Иисуса. Поэтому я требую, я молюсь, Господь, дай мне, Господь, и ресурсы, и финансы, и материальные изобилия. Господь, во имя Иисуса, я праведник, я претендую на то, что мне принадлежит. И дьявол, ты не можешь это собрать у меня, ты не можешь остановить у меня, чтобы брать то, что мне принадлежит. Поэтому я связываю тебя, я разрушаю всякие твои сопротивления, всякие твои преграды, и я беру то, что мне принадлежит. Я наследую эту землю. Мои предки наследуют, мои потомки наследуют Украину. Мы наследуем богатство этой земли. Это нам принадлежит. Во имя Иисуса я беру веру и все. Вот так нужно поступать. Когда ты видишь, что ты относишься к тебе в слово «возьми», не просто считай, написано «слава Богу, радуйся». Радоваться это одно, это совсем другое, когда ты возьмешь. Не поняли? Радуйся, конечно, об этом, как сейчас не радуемся. Но еще интереснее воспользоваться. Это же написано для нас с вами. Аминь. Возьми слово, бери Библию и считай, не просто как роман очередной. Но сколько хватит романов читать это? Их куча в миру. А это же книга книг. Возьми и влаживай это в свою жизнь. Влаживай это, реализуй это в твоей жизни твоих детей и потомков. Так, 13 стих. Нечестивые обнажают меч и натягивают лук свой, чтобы не сложить бедного и нищего, чтобы пронзить идущего прямым путем, это нас с вами, так правильно? Меч их войдет в их же сердце, и луки их сокрушатся. Когда у тебя есть какие ситуации, когда кто-то идет против тебя, просто возьми слово Божье, говори, Господь, ты сказал, Псалом 36, 15, 14, 15 стих, что меч их войдет в их же сердце. Ты говоришь, нет, это не по любви, я не хочу. Дорогой, ты не любишь больше, чем Бога. Бог любит больше, чем тебя. Но Он написал это. Что яму, которую они закопали за тебя, они замечают. Зачем тогда они закопали за тебя яму? Вот их меч войдет в их сердце, и луки их сокрушатся. Малое у праведника, слушайте тут. Малое у праведника лучше,
богатство многих нечестивых. Малое, которое есть у этого праведника, лучше за много, которое есть у нечестивых. Дорогой, будь доволен тем, что у тебя есть. Вы слушаете меня? Будь доволен тем, что у тебя есть. Будь доволен и благодари Господа. Даже если у тебя только это сухари, дорогой, слушайте, если у тебя только сухари остались на 3 дня, у тебя еще 3 ребенка есть. Ты говоришь, Господь, вот только сухари остались, даже хлеба не на что купить. Господь, я благодарю тебя за это. Потому что даже если написано, что даже если только это сухари у тебя осталось, это лучше, чем тот миллион, который есть у нечестивого. Потому что, я тебе покажу почему. Потому что тот миллион, который у нечестивого есть, дьявол потихонечку соберет все, у него соберет. И не оставит просто так. Потому что он служит нечестивый, любой нечестивый служит дьяволу. А дьявол, он даст зарплату свою. Он даст награду. Бог тоже дает награду. Но дьявол обязательно даст награду, зарплату. Если ты служишь дьяволу, он тебя заплатит. Если ты служишь Богу, Бог тебя заплатит. И что дьявол делает? Библия говорит, дьявол приходит, чтобы украсть, убить, а потом и погубить. Он сначала отберет это, потому что ты нечестивый. Ты у него, его территории, ты под ним. Он соберет сначала все это. Ты останешься ни с чем, а потом он даст тебе вот такую награду, такую зарплату. Либо он тебя наградит этим бандитам, чтобы они бегали за тобой, чтобы, рэкет, чтобы они бегали за тобой, чтобы тебя убьют, чтобы ты даже не можешь спать дома с твоей семьей. Не то, что у тебя ничего уже не осталось, еще это ладно, что еще тебе ищут. Тебе даже приходится убежать своего города. Как его зарплата. Либо так, это всегда в настоящее время 3 зарплаты есть у дьявола. Либо он вот так тебя возьмет, а потом поставит тебя под милицейскими этими бандитами милицейскими. То есть рэкет, чтобы они тебя замучили вообще. Либо он отберет все у тебя, а потом он тебя сделает должником на всю жизнь. Чтобы ты столько ты не живешь, чтобы ты только оплачивать долги. Амин? Это второй путь, который дьявол делает. Как он награждает своих людей. Третий путь, либо он тебя отберет все у тебя, а потом превратит тебя вообще в алкоголика или наркомана, какого-то ненужного. Ты только запили, уже ничего не соображаешь. Это человек, который... Много людей вчера еще имели много денег, сегодня они уже алкоголики. Запили, потому что уже не могли выдержать. Или вообще какой-то инфаркт тебя наградил. Или какой-то вообще приступ какой-то. Банил, постель лежишь. Видите, что делается? Поэтому написано, что малое у праведника лучше богатство нечестивых. Потому что богатство нечестивых коннект его, ты еще не знаешь, какой будет его коннект. Понимаете? Потому что любой день дьявол может прийти и зажрать его. По-страшному. Поэтому малое у праведника лучше. Гораздо лучше. Поэтому даже если у тебя малое, благодарю Господа за него. Но, братья, Бог не хочет, чтобы мы только имели малое. Давайте будем читать дальше. Бог хочет, чтобы мы наследовали землю. Это его программа максимум за нас. Поэтому, если ты имеешь минимум пока, двигайся дальше. Проси его дальше. У него прогрессивный порядок. Не арифметический, а геометрический прогресс. Он имеет больше для тебя. Сколько бы у тебя не было сегодня, у Бога есть что-то больше для тебя. Даже если у тебя есть миллиард в кармане, и ты праведник, у Бога есть больше для тебя. Вы знаете, Рокфеллер, он покаялся, когда ему было 56 лет, у него был ряд желудка. Он уже все, уже готовился умереть. Кто-то пришел, проповедовал ему, молились за него. Он Рокфеллер, это первый миллиардер в мире. Он покаялся,
On a zarabati va bouche. On t'a dit, on est à miladero. Je bilo shim bagati, same bagati je qu'on a svede. Non, on nous mnoga hoje bila. Bog daval ya muboshe. Não pichok bogo, bouche. Miliard, isho bouche. Eta ivo lishni, krome fabriki, tak dalej. Krome shita katero nivo na komprepriati, tak dalej. Eta ivo lishni. Eta možda jeste ti pravedni. Bog ne ograničiva i благословение на тебе. Это идет дальше. Аминь. Но если у тебя пока мало, благодари Господа за малое. Аминь. Если у тебя пока мало, благодари Господа за малое. Когда будет больше, тоже благодари Господа за больше. Так пишется дальше. Ибо мечты нечестивых сокрушатся, а праведников подкрепляет Господь. Да, бывают такие моменты, когда мы устаем, как праведники. Но Бог подкрепляет нас. Аминь. Господь знает дни непорочных, и достояние их пребудет вовек. Господь знает дни непорочные, мы с вами, и достояние их пребудет вовек. Так что готовься, не поставь крест на себя. Если нет сегодня, Бог знает, как обеспечить завтра. Потому что твое достояние должно быть вовек. Бог знает, как это рассчитать так, чтобы оно было вовек. Бог же говорит, не я. Если бы я, ты скажешь, как ты планируешь это делать? Но если Бог говорит, то Он массу способов найдет, как Он это сделает. Аллилуйя. Не будут они постижены во время лютое, и во дни голода будут сыты. Написано, во время чего? Голода будут что? Сети. Поднимись свои руки, говори, Господь, экономика Украины плохая, это время голода в Украине сейчас, это время плохой экономики, но я прошу, чтобы я был сытым. Ты сказал, праведные будут сыты во время голода. Праведные будут сыты. Господь, я прошу Тебя, напой меня, накорми меня, Господь. О, Господь, я как праведный не буду завидовать этому злодею. Я не хочу завидовать злодею. Но, Господь, я прошу, все то, что мне принадлежит, как праведник, я возьму во имя Иисуса. Я беру во имя Иисуса. Господь, призови, Господь, открой это место Писания. Открой твою Библию и возьми, молись согласно этому месту Писания. Молись согласно этому месту Писания. Библия говорит, они не будут постижены. Скажи, Господь, я не буду постижен. Во время лютое и во дни голода будут сыты. Господь, я буду сыты. Я спрашиваю у Тебя, я беру у Тебя, Господь, достатка. Я беру у Тебя изобилие. Я беру у Тебя, Господь, излияние Твоей благодати, излияние благословения, Господь, излияние материальное и финансовое процветание во имя Иисуса Христа. Я буду сыты во время люти и во время недостатки, во время голода. Ты меня кормишь, Господь. Я беру у Тебя, Господь, это. Ты сказал, праведник наследует землю. Господь, я беру, Господь, наследство Твое, свое. Я буду наследовать землю. Молись, согласно этому месту Писания. Благодари Господа. Праведник светит, как пальма. Скажи, Господь, я хочу светить. Я хочу светить, как пальма. Я хочу светить, как пальма. Во время нужды и во время изобилия. О, Господь, помоги мне, чтобы я мог светить в присутствии моих врагов. Чтобы я мог светить в присутствии нечестивых. Господь, помоги мне. Молись, Бог. Молись Христу. Молись Христу. Написано, праведник возвышается. Праведник возвышается. Господь, возвышай меня. Возвышай меня, Господь. Я принимаю Твое возвышение. Библия говорит, что праведники светут. Праведники светут. Скажи, Господь, дай мне светиться. Дай мне светиться, как праведник. Библия говорит, что праведники плодовиты во время старости. Господь, я хочу быть плодовитым. Плодовиты во время старости. И свежий во время старости. А говорит с Богом. Призови Его изобилие в твою жизнь. Призови Его изобилие в твою жизнь.
Господь, во имя Иисуса мы благодарим Тебя за Слово Твое, которое есть истина. За Слово Твое, которое есть истина. Помоги нам, Господь, утверждаться наши наследия как праведник и укорениться в Тебе, угодить Тебе и получить изобилие благословения. Господь, пускай всякое слово праведника, обещание праведника исполняется в жизни каждого из нас во имя Иисус. Во имя Иисус. И, Господь, я молюсь, чтобы никто из этих не завидовал нечестивому во имя Иисуса.